So yeah, we're going to do questions about Ленд-лиз. По Ленд-лизу. В течение войны Соединенные Штаты, Великобритания и Канада Советскому Союзу поставили 12 530 танков. Американский Шерман. Два соединения, в которых находились эти танки. Они не только участвовали в войне здесь у нас против немцев, их потом перебросили на Дальний Восток, и там они участвовали в боях по разгрому. So, during Lend-Lease Company, Canada, United States of America, and Great Britain, they provided USSR with 12,530 tanks. That is called название Шерман, да? That is called Sherman. Sherman. Yeah, tanks. I think it was the M4 Sherman. What was his opinions on the M4 Sherman? I've seen them. I know they're really small. They're not very... They sort of don't really look very impressive looking, but I've heard some very good things. What were his thoughts on the Sherman tank? Что вы думаете про этот танк? Значит, я его видел. Я в нем был. Ради интереса, да. Ну, как другие танкисты, которые на нем воевали, оценили его хорошо. Почти на равных, как и наш танк Т-34. Если бы они не были такого высокого качества, ясно, что столько бы танков американцы нам не поставили, потому что мы давали заявку, чего нам надо. Понимаете? Мы давали заявку. То есть, да, передай. And Nikolai Nikolaevich, he saw this tank, and he was inside, yeah. Just for interest. Ради интереса. Yes, just to try. But he never used this tank during fights, but he knows that other soldiers, they said that they are good, and he said that they should be of high quality because USSR applied for this type of tanks. So, заявляли, да? Yeah. So they applied for this special type of tanks. Okay. Yeah, I heard they were very good tanks, and they were simple, easy to mass produce. But just sort of looking at them, they're not scary looking. I guess it doesn't really matter. But yeah, I think they did modifications and made it wider tracks, and they added a more powerful cannon. Is there any way that he can explain the specifications and differences between the T-34 and Joseph Stalin tank? T-34 and Joseph Stalin. Yeah, what his thoughts, the differences are, what his thoughts were on that. Просят вас описать. Вот по характеристикам Т-34 и Иосиф Сталин танк. Ну, эта машина по качествам, по техническим характеристикам, она соответствовала среднему танку Т-34. Это не тяжелые. Или Сталин. Это не тяжелые. Это вот примерно качество те же. Как ты танка Т-34. Вот это Шерман, как Т-34. Да, да. Угу. То есть на равных. Угу. Примерно. Самолеты. Ну, я сейчас точно не могу сказать, но примерно 15 000 самолетов
было поставлено по ленд-лизу нам. По крайней мере, по самолетам я быстро изучил и по звуку мог определять уже, то ли это наш конкретный самолет летит, то ли это, значит, немецкий. Но, как наши летчики говорили и хорошую характеристику давали самолету, Hurricane. So as for tanks, specifications of T-34 and Sherman, they're practically equal, practically the same. And as for airplanes, there were 15,000 of airplanes, and Russian pilots said that this type. Да, Hurricane. The Hurricane. Да. Hurricane. They are good, and Nikolai Nikolaevich, he learned this pile of these airplanes quickly, and he was able to identify by sound if that was a German airplane or that was an American one. Oh yeah, I think they're called Hawker Hurricanes. Yeah, I do. I knew doing that aircraft. Покрышкин воевал на американском самолете. Разные, да, периоды. The hero of USSR, Покрышкин, fought on this airplane, Hurricane. Okay. I think we also gave Studebaker trucks for the Katyusha rocket launcher. Dodge, what? And Dodge. Dodge 3/4. Дальше, грузовики. Машины хорошие. Очень хорошие даже. Очень хорошие. Dodge are very, very good. Ну, Виллисы тоже неплохие были у них, Николай Николаевич. Виллисы тоже были неплохие. И Виллисы. Виллис, Штудебекер. И Форды тоже хорошие машины были. То есть четыре марки практически. Штудебекер самый тяжелый. Самый хороший. Дальше идет Ford. The best, the heaviest, дальше Ford. Dodge 3/4. И Willys легковой. А плавающие какие хорошие были. Плавающие автомобили. У нас не было, а у них было. Грузовики? И они нам поставляли. Нет, не грузовики. Это были плавающие. Swimming cars. Do you know? Swimming cars. Yeah, I've heard of them. Yeah. Плавающие. Swimming cars. Плавающие автомобили. Плавающие. So his favorite American car was the Dodge. Все видел. Ваш любимый из американских Dodge? Все хорошие. All are good. Oh, okay. Спасибо большое. My dad has a big Dodge truck. У моего отца большой Dodge грузовик. I have a Chevrolet. По-своему все хороши. Chevrolet, Chevy car at home. That's the car I have, is a Chevrolet. У него Chevrolet. Chevrolet Tahoe, 2006. Yeah, it's a big... So did he... Has he seen a lot of the Katyusha rocket launchers in action, fighting? Видели вы Катюши в бою, в действии? Видел. Yes. Впечатление? Impression. Impression of them. What his thoughts were on them. Юля, скажите, что первые Катюши были изготовлены в Воронеже. Were made here in Воронеж. The first Katyusha rocket launchers of the whole war were made in Voronezh? Yes. The first. The first Katyushas were made here in Voronezh. Здесь были разработки в Подмосковье и Воронеж. И самое первое соединение, вернее, первое подразделение, которое было вооружено Катюшами, оно в 6 машин пошло отсюда, с Воронежского завода. И они участвовали в первом залпе, показали немцам,
Что это такое? Мало им не показалось. Подорожный первый залп в июле месяце состоялся. So the first six Katyushas were made here. Мы гордимся этим. Yes, we are proud of them because they took part in the first shouting, and German people understood that they are very heavy weapon. Мы гордимся этим, что это первенцы здесь. Видел картину рассказать? Would you like a story? Yes. Здесь Воронеж. Yeah, I love stories. Самые первые пошли, когда Катюша, самые первые, то выпуск Катюш довели до 100 единиц ежедневно, сутки. А потом немцы подошли и эвакуировали заводы туда, на Урал. Before evacuation, our factories produced up to 100 Katyushas per day. Это здесь было. That was here in Воронеж. Так что мы считаем, Воронеж – это родина ракет. Здесь создавались снаряды. И гордимся этим. Самое главное передать. Здесь продолжение идет. Двигатели ракетные для боевых ракет и для космических ракет. И для космических. На двигателях Воронежского завода взлетают союзы, протоны и то есть все ракеты, практически моторы, грузы. Двигатели здесь. Вот коротенько расскажите. So also in Воронеж engines are produced for military and for civilian rockets are produced here. And the first IL-2 Ilyushin 2 also here. Also in Воронеж. Yeah. Ил-2 Воронеже тоже. Ил-2 Воронежский, да. Okay, and I was wondering with the Katyusha rocket launchers, did they make a very the sound they made was like a very, I don't know how to say it. It's almost like a scary, like a weird, strange moan sound. Are you talking about Ил-2? No, the Katyushas again. Ah, the Katyushas. Он говорит, не знаю даже, как передать, но говорят, что Катюша издает такой очень устрашающий звук. Так, конечно, работа реактивного двигателя – это что-то невероятное. It's incredible sound. Yeah, it's a very nice, but almost like a scary type of a sound that it makes. So they say that it's a very incredible sound. Yeah. And впечатление расскажи. Would you like to hear impressions? Yes. Да. Да. Мы стоим. А они там где-то, и залп, звук, впечатляющий, удручающий, психологически воздействующий. Прижимающий к земле. И волей-неволей все сразу сюда. Но поскольку я танкист, мне нечего прижиматься. Я знаю, что она летит над нами где-то. А потом вот там я впереди увидел эти разрывы. И вот эта большая территория превращается зимой. Кругом бело. А вот этот квадрат, несколько гектар, он виден, черный. То есть там ничего нет, все вот так. И что-то догорает. Вот такое впечатление на коротке передайте. Увидев один раз, достаточно. Как это воздействует? А кто попадет туда, тем более. That was a very impressive sound. Very scary and impressive sound. And the first thing all people do is just lie down to the ground because of this sound. But I wasn't afraid because I knew that I'm in a tank
and it will fly higher than a tank. But that was a winter, and it filled with white snow. But when Katyusha landed, that was a square, black, absolutely, with nothing alive on it. Yeah, so, and you just must see it once. Sure. Mm-hmm. Юль, вопрос вот какой. Ну, вы сейчас ему переведете. Нет, вопросы я не буду задавать. Mm-hmm. Значит, пускай он задает. Когда немцы были здесь, в Воронеже, оккупировали правую mm-hmm. часть, Катюши, подразделение Катюши, находилось на левом берегу. Mm-hmm. Немцам от них покоя не было. А ракетчики, которые стреляли катюшами, mm-hmm. они находились в том месте, где Петр I строил свой флот и корабли. Ты хочешь историю? Тавровка. Mm-hmm. Знаете, Тавровка где? Тавровка, ну я там не была, нет, не знаю. Это вниз на туда, где... Ну давай, туда. Вопросы. Да, это Дамасовки, и направо уходит дорога, и там вот... Значит, Юля, давай вопросы, Тавровка. Пускай он задает. Так вот, оттуда Катюши стреляли, и здесь немцам покоя от них не было. Ну тогда еще их не очень много было. Yeah, I want to play this. This. Да, это твой, он знаком. Это маленький реактивный двигатель. It's это маленький. It's almost... When watching the videos of the Katyusha, it's almost, I don't know how to say, but like beautiful. The way that the rockets, the smoke, and the way that it's almost like a beautiful. Это смотрите, начать слушать. Юля, скажи, что я сам с американцами познакомился с колбасой для начала. To begin with, I с американцами. А, знакомство началось с колбасы. Да. Американцы. Есть у нас друзья американцы. Вместе mm-hmm. в одном союзе воюем. Ну вот через колбасу. Когда я курсантом был. Курсантом, когда был в училище, вот американская, значит, колбаса была очень вкусная. American sausages are very tasty. Okay, and then... Сало очень вкусное. Вот такие ковалки были. Сало. Юля, один вопрос чуть-чуть, я соли подсыплю. Можно, да? Спросите. Ну, полуторку. Ну, вы же чувствуете уровень его подготовки-то. И познания. Наша полуторка. Автомобиль называется полуторка, полторы тонны. Форда. Она перевозит. Та, на которую ставились Катюши, угу. наши снаряды. Она называется, она это была полуторка. Как грузовик перевезти? Грузовик, нет. Да. Did грузовик. You see вот a видели? Track? Yeah. That is of 1.5 ton. Вот эта машина соответствует Форду американскому. Yeah, I've seen different ones. I've seen the Studebaker. Studebaker – это уже вторая половина войны. А начинали воевать. Зилы. Были зилы. А полуторки тоже были. И трехтонки были. Но у них на этих машинах были деревянные кабины. On these tracks, 1.5 tons, there were wooden cabins, надо made было... of wood. Okay. Фанера. Понял. А почему? Ну ладно, он догадается. А почему? Он догадается. Why? Why there was... Wooden cabins. Why there were wooden cabins? In the Studebakers? No, нет, the нет, previous нет, one. Нет. 1.5 ton да. tracks. That carries Katyushas. They ask you why. How do you think why the cabins were made of wood?
I don't know. Советский Союз. Не знает. Не знает. Ну, понятно. Пускай... Металл нужен на другое было. Нет, Николай Николаевич, не надо. Металл нужен на другое было. Послушайте, почему были деревянные кабины? Потому что нам было отказано в поставках проката для кабин, поскольку являлись эти материалы стратегическими. Бронили. Отказали американцы, англичане и канадцы, отказались поставлять металл, и поэтому кабины были деревянные. Because Americans refused на главное. Он был, to supply был запрошен, проката не хватало. That is why we haven't got enough metal to make cabins of it. Американцы нам отказали. Americans refused to supply USSR. Готовые машины. Why? Хорошие машины поставляли. Это главнее, чем кабины. Strategic material. Давай еще. Actually, because there was even some airplanes in America, companies that they couldn't, they said, you can't make it out of metal because it's too, we need it for their other mm-hmm. planes being built. So in America, they actually, some companies had to make wooden planes of wood instead of metal because they could only use so much metal, so even American companies weren't able to use metal, only wood. Mm-hmm. So if he, yeah, tell, if you can tell him that. Mm-hmm. Он говорит, что, но даже американские предприятия не могли изготовлять из металла самолеты, делали деревянные с кабинами. Даже не все американцы могли позволить вот эти металлические. Ну, понятно. Что у него еще, какие вопросы? Что интересует-то? Чего? What are you interested in? The patriotic war. That's it. The great patriotic war is what I'm interested. Did he have spam or have the American meat that was sent? I guess we sent a lot of spam. It was a type of like of a meat in a can. Did he try that? Американскую тушенку пробовали? Пробовал, не только пробовал, а частенько ел. I ate very often. Okay. Колбаса. Колбаса была. How do you call it? What is the English? We call it spam. Spam? Колбаса. Yeah, I wish it had a better name, but that's... Такие коробки, маленькие коробки, большие, сало вот такие куски были. Все пробовал. Молодые! Еще один вопрос небольшой. Вы же вот ходите по городу. Здесь недалеко. Вы пройдите, может... Это переводить не надо, это для вас. Предложите пойти в театральное. Вот здесь недалеко. Пионерский сад? Да, пионерский сад. Какой у меня еще вопрос? Вы историю его знаете? Да. Немножечко хотя бы. 300 детей. 300 детей погибло от бомбежки. Кстати, бомбила женщина, пилот. Но про это не знала. Немка. Угу. Фамилия ее известна. Владимир Ильич, это 300 надо детей погибло. Других ну, уже воспитывать и обучать. Это же связано с войной. Я этого не видел. Я знаю только из встречи с очевидцами. Вот буквально 13 июня состоялся очередная годовщина и митинг возле этого камушка. Расскажите эти воспоминания. Дети были, белые шары взлетали в воздух. Дерево стоит, которое изранено войной. И вы это увидите, если он сфотографирует это дерево. Это будет здорово показать, потому что вот те шрамы... Что, вопросы дереве, пускай задает еще. Что там? Вот они есть. Да. Что интересно? What? Your question. Да. And so your rank at the end of the war, what was your rank? Какое было ваше звание в конце войны? Старший лейтенант. Help me. Lieutenant? Yes. Три. Лейтенант, кто старший? Следующий. Три звезды. Три звездочки. Три маленьких звезды, старшие. Three little stars. Старшие. Oh, three little stars. На погоне. So he was a
Okay, I think I'll... Okay. Okay. And so can you describe what his uniform looked like? Как выглядела ваша униформа? Можете описать, как выглядела? Да покажите форму. В шлеме, где вы стоите, Николай Николаевич. А? Ну, в шлеме есть же у вас фотографии. Покажите. Ну, сейчас возьму. I've worn one of the hats before. I worn a tanker hat that they... На войне, передайте, на войне был только осенью, зимой и весной. Летом не был. Летом был в госпиталях после ранений. Поэтому форму передай, а сейчас форму коротенько скажу. I was on the war during autumn, winter and spring. I wasn't in summer because I was in hospital with injuries. Okay. Танковый шлем. Tanks helmet. Телогрейка. Как? Я не спрашиваю. Перевести ее. So special jacket that you take. Yeah. Телогрейка in Russian. Да, никак не переводится. Утеплённая, да, не переводится. Ватные брюки, валенки. Валенки, maybe you know. Валенки русские тоже не переводят. Ремень. Ремень. Belt. Здесь пистолет. В телогрейке два кармана. Две гранаты. Компас, часы. Документы. Индивидуальный перевязочный пакет в случае ранения. Один и второй. So, individual bandage medical in case of wounds and injuries. Okay, and then I've seen a lot of the uniforms in museums, because I've been to a lot of museums in Russia. If you can tell them that. I was just, yeah, wondering his personal... uniform, just so I know what he tried to picture exactly what he looked like. And I think I saw a picture too, but I just wanted him really to explain his uniform, and I like that he said about the different things, because... Yeah. Okay. Он видел форму в музее, как выглядело, но хотелось бы посмотреть вашу форму, чтобы вы объяснили. Ну, покажу сейчас что-то, если что-то такое интересное есть. Конец рабочего дня. Это вы изучаете, значит, с ним историю? Я? Вы с ним. Ну сейчас параллельно. В качестве переводчика. Ну, я думаю, что вы, побывав здесь в Совете ветеранов, многие для себя вещи услышали незнакомые. Да. Или это не так? Да, конечно. Вот история здесь тоже есть. И я пока готовилась, вчера обревелась, потому что стараюсь как-то... Whoa. Yeah. Ну-ка. Угу. Вы покажите ту форму, Николай Николаевич. Красиво. Yeah, very impressive. В танковом. Кантемиров. О, я. Ах, 20 лет, да, здесь? Это на войне. Вот училище я кончил. Да. Юля, вот закончил в 43-м году училище. Это на войне я уже. Graduated from college and that is during the war. This one, during the war. This is graduation from college. Okay. Let me... До свидания. До свидания. До свидания. Very good.
Но самое нет. Звание старшего лейтенанта. Сейчас посмотрю. Когда закончилась война. Может быть, есть?